дырявый кошелек. Остатки самокритики внедряют в эпилог. Судьба моя изрезана на множество частей. Но это не убожество, а жизнь простых людей. Дождливая погода и мрак в моих глазах. В душе опять тревога, как в детских страшных снах. Порвала жизнь, кинула кого-то мордой в грязь. Судьба их не покинула и дала шанс опять. А жизнь, как чувство голода, бурлит, порой кричит, как черствый хлеб от холода твердеет и хрустит. Поломанные кости, стеклянный человек, торчат из стенных гвозди, остались там навек. Шахиды, самураи, одна фигня в одном, а люди умирают все чаще день за днем. Потрескалась, как краска, вокруг меня земля, кричит слепой в палате, отстаньте от меня. Крушение самолетов, аварии в метро, убийство пешехода, но разве не дерьмо? А деньги, как трясина, засасывают нас, как летняя резина, скользит по льду сейчас. Корысть покрыта ржавчиной, отравленной, да, протухший запах зависти останется всегда.